В'ячеслав Власенко і, і Дмитро Краснокутський. От я навіть не знаю, як назвати те, чим ви займаєтеся. Це е, є офіційна назва, є Колегіум Джива онлайн, але якщо намагатися описати. Е, Групу музикантів різних за стилем життя, різних за світоглядними певними, мабуть, позиціями, за роботою, за віком, які об'єдналися в одне і назвалися сучасно філософською назвою Джива Онлайн. От словом, ці люди сьогодні прийшли до студії молодіжного порталу для того, аби поділитися з нашими глядачами своїми приємними новинами. Наші вам вітання, Дякую вам. отець В'ячеславно давайте почнемо з того, що на всіх запорізьців очікує 17 вересня. Це концерт, а з чим він пов'язаний? Чого 17 вересня раптом вирішили, що треба давати виступи? Дело в том, что это уже не лето, и еще не зима, как раз такое время, время осеннее, когда созревают урожай, какие-то плоды люди собирают. я тоже так придумал, подумал, может быть, время може, какие-то вот плоды твор, твор, творческие предложить слушателям, зрителям, друзьям, Число 17 совершенно случайно. Просто 22-го мы уезжаем из Запорожья надолго. Куда едем-то? -а? На Афон, во Святую Гору Афон. Угу. Отдохнуть, помолиться, вдохновиться, помолиться о мире, прийти в себя после суетных наших и тяжелых, общем-то, дней. А концерт этот, э, в общем-то, авторские песни самых разных лет. Начиная там, стихи будут и 16, и 17 лет, и вот по -последний, очень широкий спектр. И для людей в возрасте уже, и для церковных людей, и людей, которые ходят в церковь, и те, которые вообще в церковь никогда не ходили, не знают. И душевные песни, где-то, может быть, веселые, грустные, смешные, даже будут какие-то прикольные, что сказать, шуточные очень широкий диапазон. И Джива Онлайн – это коллегиум. Коллегиум, как вы знаете, это собрание друзей. Вот что объединяет – это отношение к жизни здесь и сейчас. Вчерашнего дня нет, завтрашний неизвестно будет. Репетиции невозможны. Вот мы все встретились, у нас вот сейчас идет Джива Онлайн. Джива – это жизнь. Жизнь вообще – как дух вселенский, да, и жизнь каждого человека, в частности, душа. И вот эти души, они встречаются в пространстве, временном, духовном, и пытаются э, играть. Потому что игра — это жизнь. Играть сонорно. Поэтому люди, хотя все разные, но объединяют, что внимание к другу, к находящимся здесь, и контакт вот такой игровой. Потому что все плохие вещи делаются с очень серьезными лицами. Поміцю та фінанскаузенгаузен, марка Захарова. Да. Дмитро, до вас запитання таке, в тому, що дійсно ваш колектив він запам'ятовується завдяки цю В'ячеславу. Він таке собі візитна картка колективу. Це по-перше. По-друге, саме завдяки цю В'ячеславу до цього колективу звертаються і на нього звертають свою увагу. А хто приходить на концерти? Більше священики чи все ж таки Нет. молоді, яка хоче чогось такої родзиночки? Приходять совершенно різна публіка, от зовсім молодих людей до весьма приклонних приклонних. Ми поємо пісні для тих, хто хоче о чому-то подумати. Тобто, остановиться, подумати, не просто потанцювати там, а все-таки в этом є какой то смысл. Угу. А цікаво ще одне таке запитання: а про що змушуєте думати? о жизни, о том, это, что, это что нас ши, о, о, о том, что, о том, что нас окружает, вот отец Вячеслав заставляет думать о Боге. Это как бы хочешь, не Я хочешь, да. он действительно... предлагает, предлагает. Предлагаю. Согласен. Вот, а также вот о любви, В о, каждой песне свою о чувствах, семья. о природе, о окружающих у нас там городах о дверях и обо всем остальном. Про двери в открытие че закрытие. И открытые и закрытые. У нас есть песня о том, что открыли дверь, о том, что закрыли дверь. Свашка Священнику творить авторскую музыку, нужно ли с А это ведь не имеет никакого отношения, это столяр, плотник или священник. Мне кажется, да, что священнику легче, потому что диапазон его жизненный шире. В один день приходится покрестить человека, поповенчать человека, отпеть человека, и спеть на литургии, на вечернюю. То, что человек проживает за жизнь эти события, бывают такие дни насыщенные, когда удается прожить жизнь очень священнику... объемную. Mm -hmm. Поэтому единственный минус, конечно, что нет времени для такого телеграммного, может быть, творчества, когда художник в мастерской отделы, да, у него образ возник, у поэта или писателя, может отточить, это написать. То здесь у нас только такая форма, живо онлайн. Прибежал, что-то спел и убежал, <связав> потому что надо, может, кого-то исповедовать или Само помочь. Само тому написано в оголошении, в афише до захода, который будет 17 вересня, что будет много импровизации. Только, только да. так и возможно, да. Просто так возможно. <свел> ну что, будем и я все я все. Мы предлагаем вам вашему мнению песню о том, о тишине. Что человек создан для тишины, для любви, для мира. И что место его не на войне, а в тишине. так Не в суете, а у реки твой дом и тру. Не у станка, не на войне, а в тишине. Пусть буду думы у тебя не здесь, а где. Не у станка, не на войне, а в тишине. тебя не здесь, а в мне. В неговорливости пустой вдали трибу. Пусть будет чистым голос твой и вечною. Вдали бесплодности науки в систем. Вне спекуляции умов, вне теория. Дари бесплодности науки вне систем, Вне спекуляции умов не тяре. В улыбке сердца в простоте креста. Пусть будет музыка твоя всегда чиста. В улыбке сердца в простоте креста. Пусть будет музыка твоя всегда чиста. Пусть будет музыка твоя всегда чиста. що слухали. Ти що? Mm -hmm. а, скажіть, а як реагують ваші колеги на вашу творчість? Я у них не спрашиваю, ну, ось mm -hmm. лучше ніхто не ругає, то іноді навіть просять щось там Ну, рідко, я, може, дуже надоїв. Яких <laughs> пісень в репертуарі все ж таки більше? Я думаю, таких філософічних, знаєте, світла печаль, зазерцательна печаль більше веселі не пишуться, чи вони не можуть змусити замислитися над життям? <сери> Ні, ну що, що, що значить веселі? Ну, ви самі казали, що будуть прикольні. Ну, є пару прикольних, да. так. <серкнути> <серкнути> Були такі на, настроєння. Але вдохновення – це ж таке діло. Если на, эти приходит истинное, то это всегда момент какого-то созерцания и внутренней собственности. Да? А если какие-то такие смешные стишки приходят, и, не, не всегда их записываешь. Их столько много в летает, всяких таких песен, то я думаю, что есть кому этим заниматься. Я эстрада, да? В каких умовах любят писать песни? В тех, которых у меня нет. В тишине, в одиночестве, в уединении. Ну, а так хоч доводиться, хоч деколи в таких такі прикладки. Зараз так. рідко. поэтому приходиться гад на афон. Подумати, пописати пісні. Є ще одна особливість у «Джива онлайн це стародавні інструменти. Принаймні, ви зазначаєте, що і під час концерту 17 вересня будуть ці інструменти використані. Що за інструменти, звідки взялися, хто вчився і вчив грати. наверное, древнейший инструмент вообще в мире, профлейта бансури, индийская флейта бамбуковая, которая удивительным образом до, к нашему времени достигла почти без изменений, и настолько она позволяет виртуозно владеть вообще музыкальным звукорядом. На ней играет наш старинный друг, я его знаю еще с 86-87 года, Виталий Борисов. Он вообще живет в Германии, сейчас приезжает на, на концерт, и я думаю, он нам просто принесет столько духа. Он только начинает вдувает туда воздух и заполняет все пространство состоянием какой-то возвышенности вечности вот дрожание вечного эфира как будто бы знаете пра-пра-пра-пра какой-то э, пращур еще там Гималаи или где-то вот великий ганг да, достал и вдувает ветер вселенной. опять же наличие Виталика Борисова позволяет нам считать, что у нас будут зарубежные гости. Да, у нас совершенно У нас будет друг священник отец Александр Немчина из Днепретровска. Он играет на древнеармянском инструменте еще времени Христа. Дудук звучал. Вот вы знаете, Гаспарян же он играет на нем. Вот он будет играть. Потом древнейший инструмент ситар индийский. Играет на нем Игорь Сава, вот известный Вот это к тому, как относятся священники к нашему творчеству. Они приходят и играют вместе с нами. <с Скажіть, ви ставите перед своєю творчістю якесь таке велике завдання, велику світлу мету? Ну, творчість ж має бути надмета. Да. Не просто написати пісню і заспівати її комусь? Ви знаєте, взагалі ніколи не стається за задачею написати пісню. Мы же не знаем, как мы... Вы, вы знаете, как вы говорите вот сейчас? Да? Неизвестно. Думаешь, одно, а говоришь, другое будет такое, да? Вот я скажу это, потом раз. Зачем я это сказал? То же самое в песне. вот я пишу так с них, потом все пошло по-другому. Я думаю, что в творчестве нужно отдаться тому потоку, найти, различать духов, различать в это духовное состояние, светлое или мрачное, от себя или и все-таки истинное вдохновение. И задача такая, все-таки слышать голос, не потерять в суете нашей жизни, в страстности нашей, такой ужасной. Тот голос, который приводит к свету. Какую форму приобретет это творчество, я не знаю. Мы можем перестать играть даже завтра и начать вдруг живо онлайн рисовать. Ну, например. А чего нет? Выходим на насыл и начинаем рисовать. Приглашаем вас. Ну, кто знает. А так, есть вас какие-то, на кого вы ревняетесь, с кем надыхаетесь в свете музыки? Я думаю, что это не совсем правильно запытались. Знаешь, можно ты для поп-музыки по, сказать? По, что? Почему? В последнее время я очень часто слушаю Бахав исполнение э, Гленна Гульда. Хотя это совершенно никак не отражается, вообще ну, не похоже. Но это очищает меня, приводит в состояние равновесия и в то же время живости, в отличие от Риктора, который очень правильный, очень мощный, очень сухой. Это такой шалун Джазмен. Он играет что-то поет там себе. Вот такой. Это очень важно для нашей жизни. Рихтер это велико, а гульт, будучи в уединении, мог давать вместо шушутки, свободы и даже импровизации внутри Бах. А, так, конечно, много музыкантов у меня интересно, которых. Но ну, сейчас слушаю вот, вот может быть, индийскую музыку немного для успокоения, армянскую, грузинскую, народную музыку. Бывает, были такие песни, которые написал, заспевал, а потом подумал, на я это сделал. Многие песни просто умирают просто не ходит, если что-то попел, попел, она вообще не живет. То есть искусственная какая-то вещь, конечно, бывает. Хотя ты вкладав в ней душу, там, якось хотел, думал, что это будет шедевр, а потом выявилось, что ну, знаешь, что, знаешь, что это я, я считаю, что вообще для того, чтобы что-то написать, любое, неважно, чтобы жить, нужно сказать сразу, так, это будет не шедевр, и освободить себя от глупой мысли, сразу. Я позволяю себе написать бездарный рассказ. И тогда можно что-то написать. Когда будет вот сейчас, надо все продумать, все сделать виртуозно, всю концепцию, все сложить, чтобы как сделать, так сделать, чтобы все ух, и получается чушь. Ничего не получается. Пусть будет так, как есть. Вони дозволили собі займатися бездарною творчістю, і, врешті, вийшов геніальний колектив, який нікого не залишить байдужим. Дякуємо за те, що ви до Дякую. нас завітали. 17 вересня о 18-й годині концерт колегіума «Джива онлайн відбудеться. Дикатіра так. І ми дуже сподіваємося, що серед старих знайомих обличчя, які постійно приходять на ваші виступи, буде багато нових зацікавлених вашою творчістю і вашим. Святоглядом. Хай вам счастливчики. Приходите, приходите. Большое спасибо. А дякую вам, хай счастлий.